Ася, ты такой хитрый. Где Тиффани и Лиса спит, там и Марсель уже. Подругу себе новую нашел. Уляжется ей на попочку вместо подушечки. И спят вдвоем. Такие сладкие. Тиффани. С Тинтинем вообще перестала спать. Тиффани, что ты себе друга нашла, Марселя? Марсель спал на шкафу, слез и все. Пришел к Тиффани, увидел, что Тиффани легла спать уже. И он пришел рядом пристраивается. Ну, такие у меня теперь звери. Маселька. Я даже не знаю. Ну что, просто все время будете днем спать вот это? Масель, ты только со шкафа слез. Ты спал целый день на шкафу, чтобы потом прийти и лечь с Тиффани. Досыпает. Досыпает, да? Угу. Я не знаю. Вот это были во дворе, погода хорошая. Лиса набегалась. Собаки вон набегались, погоняли. Не шевелится. Я же тебя снимаю, Зоя, зайчик. Ну что ты даже не хочешь голову повернуть? А? Ждешь попугаев, чтобы тебе ушки почесали, а попугаи все на улице. Теперь у нее друг и нос.